Здравствуйте! Рада приветствовать вас на моем канале. Еще раз я хочу извиниться за мою шепелявость. Тот, кто не знает, у меня идет процедура имплантации зубов. Это берет некоторое время. И пока я восстановлюсь, я не хочу пропускать возможности и желания снимать видео. Но в этом видео как вы знаете, я работаю с проживанием. И я хочу прогуливаться вечером сейчас вокруг дома просто. А задним голосом, так скажем, я хочу с вами беседовать по очень важной теме в моей жизни. Так что оставайтесь со мной. Вот видите это чудо? Я не знала, что я люблю кошек. Вот благодаря ему я уже определилась символом моего бренда. Вот этот котик будет символом моего бренда. Спасибо ему, конечно. Недавно был у меня неудачный опыт создавать свой рукодельный уголок. Не хочу вникать в подробности, почему оно не было неудачным, но я извлекла оттуда хороший урок. Кажется, что что эта женщина хочет? Уголок. Создай себе угол. Где ты спишь, и делай, и создай себе угол, и наслаждайся. Но в моем случае, как всегда, все в моей жизни не так просто, как кажется. Мне нужен свой угол, я имею в виду мастерская рукодельная. А что я буду там делать, я не знаю. Просто я хочу это создать и принять как точка опоры, отдохнуть там, немножко приобрести силы, возобновиться как-то и начать двигаться дальше. Вот видите, я уже взяла свой манекен с собой. Оно будет у меня рядом и будет напоминать мне, что мне надо двигаться дальше, вперед. И я хочу своим примером показывать всем вам, кому может понадобиться этот помощь и пример, как надо преодолевать самой собой, саму себе и принимать решение, делать выбор. Оставайтесь со мной, будем размышлять. Ну вот я хочу читать одну прекрасную притчу. Некто пришел к Соломону и сказал ему: «Помоги мне. Каждый раз, когда мне приходится делать выбор, я не могу спокойно спать, мечусь, страдаю, раздумываю, то ли я сделал, что должен, что мне делать?» И ответил мудрый царь: «Выбора не существует». И еще спросил он: «Ты бы бросился в реку, увидев тонущегося ребенка?» Ответил ему проситель: «Конечно, царь». Тогда изрек Соломон: «И вчера, и сегодня, и завтра?» «Да», был ему ответ. И сказал Соломон: «Вот видишь, выбора не существует. Из чего выбирать, если всякий раз ты знаешь, как поступил бы еще до того, когда приходит черед действий?» Представив себе в подробностях любое событие, ты сразу знаешь, что делать. Всякий раз ты будешь выбирать наилучшее для тебя, и при одинаковых обстоятельствах ты всегда будешь действовать одинаково. И вчера, и сегодня, и завтра. Единственное, где мы действительно можем делать выбор, это в своем сердце. Измени себя, и то, что ты, не задумываясь, сделал бы вчера, завтра, уже не покажется тебе наилучшим. Тогда и только тогда сможешь ты поступить по-другому. Так что иди с миром и знай, что все, что ты не сделал, было для тебя лучшим действием из возможных в данный момент жизни твоей. Проситель поклонился до земли и вышел, и с тех пор он спал спокойно. Каждый раз, когда мне встречается слово «измени себя», во мне всегда возникает противоречие. Иногда встречается предложение такое, что не измени себя, то есть оставайся самим собой,
вот эти противоречия мешают мне. Но я пришла к одному выводу, что это все касается золотому середины во всем. Если изменить себя можно, но не менять корень себя. Вот это именно. А что значит изменить себя вообще-то? Я думаю, что обстоятельства жизни иногда заставляют себя немножко изменить, но не, как сказать, предать себя. Изменить это не значит предавать себя. Просто по жизненные обстоятельства приходится это делать. Главное оставаться внутри себя той, какая ты есть, никогда не предавать себя, ни при каких обстоятельствах. Я всегда в голове себе держу такой образ женщины, которая находится с детьми в очень плохом состоянии. Дети маленькие. Ну, отношения в семье, мягко говоря, нездоровые. Притом не обязательно, чтобы муж был, как сказать, ужасным, пьющим, бьет или изменяет, или деньги не... Это не обязательно. То же самое может быть и с человеком, который ты живешь. Он может быть очень спокойным, но нет отношений, нет отношений. Глухо, понимаете? Вот это то же самое может принести нездоровые отношения, которое может быть пагубно для тебя. Но в связи с обстоятельством ты с детьми можешь принимать какое-то решение. Но если дело доходит до того, что надо изменить самому себе свой корень существования, надо прекратить такие отношения. Надо прекратить. Потому что даже спокойный человек может убивать тебя своим безразличием. Под этим спокойствием может быть очень тяжелые отношения, никакой эмоциональной отдачи, когда всегда на твои вопросы отвечает вопросом. И всегда ты живешь большой загадкой. Никогда не можешь понять, о чем он думает. Но просто годами, когда люди живут вместе, уже как-то связь получается какая-то. А у женщин есть интуиция сильнее, чем у мужчин, я думаю. Но годами, когда мужчина может смотреть женщину, но не увидеть годами, но не замечать женщину, а женщина может даже не смотреть, но своими чувствами она может рентген делать мужчину и понять все досконально. Вот так вот. Но вы знаете, что всегда надо находить выход, а выход всегда есть. Если ты хочешь что-то делать, выход всегда найдешь. Если не хочешь сделать, всегда причину найдешь не делать этого. А чтобы делать выбор или шаг, надо задавать себе вопрос, правильные вопросы. Как? Обожаю ветер перемен. Как начать с чистого листа? Ветер перемен переворачивает страницы книги в твоей жизни. Что за книга? Драма, детектив или фантастика? Неужели скучная повесть ни о чем? Жаль, ведь когда-то думалось, что у тебя все будет не так, как у других, что книжка выйдет особенная, в ней будут и приключения, и острые повороты сюжета, и страсть, и счастливые развязки. Но вот за плечами уже сколько-то лет, а пока ничего особенного не написано. И вообще не книга, а черновик получается. Наступит ли день, когда ты проснешься утром и начнешь все с чистого листа, и все будет так, как мечталось? Жизнь, которую вы живете, не такова, как она есть, а такова, каким вы есть. Вот, надо измениться немножко, надо подняться над проблемой и жить дальше. Давайте будем мечтать вместе. Бай-бай.